В предыдущем интервью где я говорил, что в ближайшее время вы увидите изменения в нашем городе. Вы можете это видеть наглядно, как ведутся работы интенсивно, даже в субботу и в воскресенье, по укладке тротуаров в нашем городе на бульваре Шевченко. И это во всех, во всех сферах, что касается дорог, ну и всего остального. Что работаем, не покладая рук. Вопрос выникает, почему трошки звузили сам тротуар? Тротуар наш стал немножко уже. Это не экономия, это запланировано, чтобы зеленая зона была больше, люди могли сидеть, отдыхать, как мы видим на примере европейских стран. Мне очень приятно видеть жителей нашего города, идя на работу, как они отдыхают. На бульваре или в Минской рабин сидя на этих новых лавочках. После работы я вижу, люди отдыхают. И даже поздно вечером я еду, вижу, что молодежь сидит. И всех это устраивает. И я получаю это удовольствие. Наверное, и вы все тоже самое. Надо оставить еще не только, чтобы был тротуар для гуляния наших жителей. Но еще оставить зеленые зоны, установить лавочки. Чтобы это смотрелось и выглядело гармонично чтобы людям было комфортно гулять. Если будет сплошной тротуар, не будет зеленых зон, ну, будет не так красиво. Это мы не только центр делаем у нашего города, мы будем делать весь бульвар Шевченко. И вы можете увидеть, конечно, не за один этот год вот сделаем, но сделаем, увидите. Это начиная от Можайского и до площади Севсотича. Да, да, да так. И за сколько планируется это сделать? Ну, это зависит от финансирования. Максимальный акцент на зеленые зоны, на деревья, на траву, чтобы люди не ощущали себя в асфальтном городе, а mm -hmm. это был современный зеленый город. Обратите внимание, что мы здесь не только ложим тротуарную плитку, но и расширяем проход для пешеходов, чтобы было комфортно им ходить и легко. Все делается по европейским нормам. Вы видите, что сегодня суббота, работы идут полным ходом, и вот директоров вы видите, и видите рабочих, что работается суббота, воскресенье и так понедельно практически круглосуточно. Все для благоустройства наших жителей, хотим максимально ускорить этот процесс. Дивлячись на темпы выполнения работ, видно, что Черкасы ждут великие изменения. Мы хотим город, наш город Черкаса сделать наилучшим городом в нашей стране. Это не пустые слова, вы увидите по нашей работе. Мы стараемся, и мы это сделаем.